перегоняют с одной стороны на другую. Если есть какие то из активистов, можно позвонить давайте. Блин, Посмотрите. Хочу, чтобы с сегодняшнего дня каждый работник прокуратуры, который будет заходить в это здание, проходил мимо небесной сотни и задавал себе один единственный вопрос, что он сегодня сделал для нового государства. Делаем большой тираж э, таких плакатов и в ближайшее время в каждой школе Одессы, в каждом вузе, в высшем учебном заведении, в каждом государственном учреждении мы такой плакат будем э, на самом видном месте, его будем оформлять. После того, как убили студентов, э, сразу вышли люди за могу покарать винных за то, что было сделано. Рік тому відбулись масові вбивства активістів майдану. Жодних покараних ми не бачимо. Система заскарузла система гнила і вона нездатна. Нікого вин притягати до відповідальності. Ми в такий спосіб намагаємося виразити свою солідарність з іншими активістами з усієї України, які сьогодні так само заносять в обласну прокуратуру свою плакати небесні сотні і вішують в приміщенні прокуратури. Ні і євромайдану і усіляких переслідувань активістів Євромайдану, а реально.

Да, винты всего был...